Привет всем, я на Вилксе. И вот кого я здесь увидел. Что он тут делает, я не знаю. Сейчас подойдем, узнаем. Я недавно устроился работать на Вилкс, на склад в Риге. Вот увидел гостя, который к нам приехал. Сразу не признал, он на Скании приехал. Что-то странное происходит. На этой красной Скании ездит только под Вилкс. Здорово! Здорово. А ты что тут делаешь? Вроде попадаю. Еще не на своей машине? Ну, как бы на своей, но не на своей. Смотрю, едет Толик. Блин, смотрю, вроде не Толик сидит. Ладно, наверное, поведает чуть попозже, что тут происходит вообще. Меняем рынок просто, короче, глобальную революцию готовим. Да, и поедем вот на Скании сейчас на довозике в Хельсинки. Хельсинки — это столица Греции, автономной, да. Есть, короче, Греция типа на Пелопоннесе, основная часть. Есть материковая еще часть Греции. И столица этой части — это Хельсинки. Она находится... Но это же на той стороне Черного моря, да? Да-да, на юге Латгалии. Больной палец у меня, не могу им пользоваться нормально. А что грузить будешь? Какую-то, короче, заморозку. Кстати, а с тобой скататься можно, не? За отдельную плату. Я сейчас с боссами договорюсь, они меня отпустят на пару дней. Давай. А я недавно работаю здесь, 2 месяца только. Так, по складу тоже бывают какие-то довозы. Актив. Please talk. Can you open, please? Ты сам открываешь, да? Сейчас заодно посмотрим, не научился ли я парковаться крампом. Не разучился ли, вернее. Надо было свет оставить в прицепе, ну ладно. Врубай фонарик. Слушай, ну ты вообще такой прошаренный здесь. Ну, красава, подъехал идеально. Сколько у тебя по лет будет? Грубо говоря, повезем мы курицу. Часть курицы будет замороженной, часть курицы будет не замороженной, свежей, живой еще. Без голов, но еще она живая. Знаешь, вот курица, когда голову отрубаешь, она еще прыгает. При нулевой температуре она продолжает бегать долго. Да, просто и такие, знаешь, как проволоки на лапы типа одевают, она тогда просто не дергается. А то если они бегают по прицепу, то пипец раскачивает все время вот так. Был один случай, что вот плохо закрепили, они все взбунтовались. Не, ну сейчас они, видишь, сбунтоваться им трудно будет, потому что, голов нету, они не смогут говорить. Они чисто только по внутренней чуйке. Первый пошел. Слушай, самая главная фишка, да, вот когда грузят курицу замороженную, главное, чтобы не загрузили отмороженную. Если отмороженная, по дороге еще беспредел может устроить. Блин, надо смотреть, на упаковках, наверное, написано замороженная. Ну, написано замороженная, да. Ну, я еще спрашивал, они сказали, будет замороженная. Обычно предупреждают, если отмороженная там курица. А дороже платят, если отмороженную везешь? Ну, все-таки моральные издержки. Как повезет. Бывает, что накидывают за это, да? Да, бывает, цыплятами обычно расплачивается. Я столько лет на рейфе отхерачил, а сейчас ощущение такое, что как тут? Ну, типа страх. Товар испорчен, а как закрепить, а как дверь открыть, а как подъехать к рампе, а как температура, двухкамерный рев, короче, сейчас по приложению. А еще искание машины, которые не привык. Ну, вот прям типа в рейс, тем более с ночевкой. У нас получится 2 ночи, скорее всего, на этом маршруте. Километров немного, но это Хельсинки, там паром из Сталина. Вся будет у нас привязка к парому идти. Но будет еще, правда, зависеть все от того, как у нас завтра с тобой в Хельсинки пойдет. И дадут ли нам загрузку после того, как мы там выгрузимся. Если нам не дают загрузку, вероятно, даже можем на паром во вторник сесть. А если будет какая-то загрузка, там, типа, даже если в среду утром, тогда, типа, в теории мы в среду днем на паром садимся и к вечеру сюда докатываемся. Дедлайн, который мне надо быть в Риге, это среда. Чтобы сделать отстой, в четверг взять другой грузовик, поехать в Эстонию, загрузить наш стандартный груз стекла и отправить уже коллегу, который на той машине работает, которую я буду загружать. У меня же какая, типа, ситуация произошла? Давно, скажем так, хотел и мечтал слезать с грузовика уже, не работать так, как работал вот до этого момента на грузовике, а эти годы все. Херачил как отмороженный в каких-то моментах, без лишних там отдыхов. А сейчас, получается, все, я отдал свою машину. Я просто посадил туда другого водителя. Все, он поехал, будет на ней работать. Валентина остается в строю, уже не со мной за рулем. Я сейчас должен лить слезы, горько плакать, потому что сейчас у меня происходит момент расставания с моей драгоценнейшей Валентиной Павловной. Я ей уделял очень много времени, внимания, денег тоже немало потратил на нее. Это, кстати, секрет от моей жены, она у меня такая ревнивая. В общем, я слезаю со своего грузовика, передаю грузовик в другие руки, Валентиночку, свою родную бусечку, сексуальную старушечку.
как бы, блин, должен плакать, честно скажу. В расстроенных чувствах быть очень сильных. Но как-то больше радость почему-то испытываю. Так что можете пожелать Валентине удачи в комментариях. Я тебя все равно люблю и буду за тобой присматривать через Мапон. Ну и не только. И сейчас мне надо зависнуть в Риге, уладить там всякие дела. Недельку на 3, на 4 я здесь зависну. Ну и пока здесь зависаю в Риге, решил немножко повысить эффективность фирмы, это вот поделать довозы. Машина вот приезжает вилксовская, там, например, в понедельник-воскресенье из Италии выгружается, я сажусь, загружаюсь, еду на Хельсинки, возвращаюсь. Это занимает там условно 3 дня, но это работа у нас каждую неделю, но это там условно какие-то тысячи небольшие километров даст. За то же время, грубо говоря, календарно, просто машина будет немножко больше денег приносить. Точно так же и с загрузками и выгрузками, шторками нашими, то же самое. Надо сейчас максимально эффективно время использовать. То есть где-то я буду их выгружать, где-то загружать, там сервисные какие-то работы уже сам буду делать. Вот сейчас, например, я когда, грубо говоря, слез с грузовика и после приезда одну тачку погнал в сервис, другую тачку сервиса забирал, это просто реально целый день на это ушло. Получается, отдохнул субботу, воскресенье, все, в понедельник мы с тобой едем в Хельсинки. Возвращаемся в среду, в четверг я опять еду. Ну ладно, приеду в четверг, пятницу, субботу у меня будет на дела, на воскресенье. В следующий понедельник я прыгаю на Олену машину и буду опять довоз на Хельсинки делать. Интересно, вот сейчас только море растаяло или нет, Финский залив? Я даже не знаю, слушай. Там просто говорят, в Эстонии снег. В прошлый раз, когда, помню, катался вот как раз в Хельсинки на фуре зимой, был замерзший, Финский залив был замерзший. Что делали, ледоход шел перед ним? Не, там есть горка. Грузовики, в Хельсинки заезжают на горку одну, с горки съезжают. Надо разогнаться примерно до 170 км в час и просто по инерции по льду проскочить. Но там есть одна такая опасность, потому что море замерзшее. Финский залив, а он замерзает, потому что там соленость ниже. Главное просто замерзшие корабли, не врезаться. Ну, а посыпают там что-то или так вот прям по льду идешь? Водой посыпают. Крошка ледовая, знаешь, просто лед крошит немножко, там зацеп этот есть. Не сильно скользко, просто скорость высокая. Может, у нас получится сейчас так ехать по ледовой дороге. Обычно по ледовой дороге больше 30 километров нельзя ехать в час. Если спуск ровная, ровная и без поворотов, то что нет? Волна просто перед тобой идет же. Ты когда идешь на грузовике, перед грузовиком идет волна. Просто ты, когда идешь на очень большой скорости, волна за тобой. Она не успевает тебя обогнать. Свет надо вырубить, зачем электричество палить? Как приятно, видишь, гостеприимно как. Приехали на загрузку, слушай, а тут сразу кофе предлагают, да? С молочком прям, с пенкой. Ты знаешь все почему? Почему? Потому что мы как Киркоров. У нас есть многие водители, которые уже своими кружками. Много Киркоровых? Да. Очень много таких хороших водителей, да, и пускаем, они у нас тоже здесь помогают иногда. Себе там машину. Все, завдали доки? Да. Все, счастливо. Слушай, я приехал из Испании сюда на прошлой неделе, да? И мерз, мне было прям реально холодно. Я встречаюсь со знакомым соседом, там общаемся. И он такой говорит, эта неделя была теплой, вот следующая будет холодной. А я уже, от того, какая теплая неделя была, охеревал. А сейчас охереваю еще больше, понимаешь? Вообще жесть. Ты вернулся в реальность. Не готов я к такой реальности. Привыкай, закаляйся. Что, решил двери закрыть? До Кека вы так бы доехали. Цыплята разбегутся. Да они не успеют размерзнуть, но. Глубокая заморозка, пока они размерзнут, мы доедем эти там 10 минут. Че, гоним? Тем, кто всерьез воспринял то, что я работаю на Вилксе, хочу сказать, что я пошутил. Но, тем не менее, у Вилкса есть свободные вакансии для водителей, так что, если вдруг кому-то интересно, то звоните по номеру телефона, который будет указан в описании видео. Anybody at home? Надо пойти посмотреть. 8 палет или 7 палет заморозки. Заезжайте, окна закрывать. Умеете прямо. Кто-то там будет на улице, спросите, где там логистика. Он сказал, что нас будут сейчас химией поливать. Брызгалки. Брызгают, вот они, брызгают, да? Дезинфекция. Такого я еще не видел нигде. В Турции нас обрызгивали вообще-то. Надо видосы посмотреть турецкие, вспомнить, как это было. Сейчас на весы. На мясе очень часто на весы заезжаешь.
Зелененький, загорится сейчас красненький, потом опять зелененький, и тогда можно ехать. Ну ты потолстел, 17 тонн весишь, 20 уже, 20. Опа. Ладно, пойдем договариваться. Еще один Вилкс. А, тут он с головой. Это значит сам тягач Вилкса, да? Ну да. Разворачиваешься, имею в виду, здесь, да, где-то? Ну, херово вам сильно ломать надо. Я еду сюда дальше, там есть место. И где он разворачивается? Говорит, дальше едет куда-то разворачиваться. Что это было? Приходите завтра. Ну, сейчас отъедет на второй рампе ваш коллеги. Да. Коллега. Когда вы заглушаете. Коллег не обманул нас. Видишь, вот так вот подойдешь, спросишь, и уже ты в курсе событий. Да? Очень важно, общаться важно очень. Подходить, спрашивать вопросы, отвечать на вопросы, даже если тебе не задают вопросы. Где-то иногда сам видишь, кто-то что-то неуверенно делает. Подсказал, как бы, и все. Все, тогда все легче. Вопрос на ответ получил, и уже все ясно, что делать дальше. Смотри, какая у них курица здесь сидит. Вот мы таких, это латвийская курица. Большие какие. Там, наверное, такие 2 курицы в один палет помещается всего. Как здесь узненько, мало места, да? Еще благо, что рампы сами под довольно большим углом туда вытягиваются. Вот. Узехонько, но вот что значит профи, а? На одном, да? Да, на ваших будет побольше. Вы снисходительны к нему, новый водитель, я его обучаю сейчас, поэтому... Да. Ну что, я тебя научу, не бойся. Ты быстро схватываешь, так что научишься быстро, все будет хорошо. Вижу знакомые упаковки, смотри. Я такие сосиски покупал. О, вот такую курочку я тоже покупаю у нас. Очень хорошая киковская продукция, очень славится в Латвии. Ой, как здесь холодно, а? Не придумывай. В зиму попал, да? Привык там себе по Испании по теплоте кататься, а сейчас морозы. Что ты так скрипишь, мог бы поспокойнее открыть. Возраст. Кости скрипят. Смазывать надо регулярно бальзамом, вискарьком. Ну, смазывал, но не помогло. Что, пока стоим, можно перекусить как раз. Докторская, хорошая колбаса. Итак, у нас сейчас заморозки еще 7 палет нам добавляют. И это курица на То есть сейчас у нас получается по документам, то, что мы видим, у нас 34 палета должно влезть. Но 34 палета сюда не помещается. Ну, значит, один палет надо переформировать на другие. Не надо так говорить. Нормальная практика. Нет, я не согласен. Но может быть такое, что указаны палеты, но, допустим, 2 будут штабилируемых. Они их указывают как 19, но их по факту как бы один на другом стоит. Плюсовая в одно место, да, там 4 и сколько? 15, да? А, вот они штабилируемые. Потому что они у нас указаны как 2, а они у вас уже один на другом. Да. О, ты уже стенку закрыл? Без моей помощи сам справился? Да, я сейчас, подожди, проверю, все ли ты правильно сделал. Эту задвинул. Молодец, слушай, с первого раза справился. Это получается 2 штабилируемых. Сейчас сколько у нас палетных мест? 1, 2, 3, 4, 5. 5 на 3, 15, 16, 17, 18. 19. А должно быть 19. Да. А у нас 18 палет. Да. Ну, учитывая, это 2. Ну, ты в приложухе должен теперь указать, что ты загрузил не 19, а 18. Что ты меня пугаешь? Там пишешь, сколько реальных палет, сколько штабилируемых, если они имеются. Ну, а 19 должно. А по факту 18. Где еще, куда они распределили 19? То есть по факту они 18 загрузили, но распределили на 17 палетных мест. Ну да, просто в бумагах писали, что 19 палет, а у нас получается 18 плюсовой. Ну, подожди, а эти 2 ты считаешь? Ну да, это как бы мы посчитали, палетных мест 17 тут, а по факту 18 палет. Пойдем спросим у девушки. 18 палет, да, по факту у нас? Да, 1 палет меньше. Это очень хорошо, потому что у нас не влезло бы еще одно место палетное. Так что, прикинь, тебе просто фартануло, что они передумали отправлять 19 палет. И как на кнопку нажал, и что дальше? Вот кнопку нажимаешь, она должна складываться. Что, все? Валим на Эстонию, на Таллин? Да, на паром. Можно не ждать же запуск, да? Да, можно не ждать. Так, С2 камера, молодец. Ты быстро учишься, а? Или быстро вспоминаешь. Ну и теперь вторую камеру ставь тогда 0. Все, заданное значение. Типа все, да?
Да? Тебе закрыть ворота или сам придешь? Ну, давай закрой. Ну, давай закрою. Места очень мало здесь. Очень узехонько. Прям вплотную. Совсем вплотную. Снова на весы. Там у нас было 20 700, когда мы заезжали. Было 20 700, а сейчас... Сейчас 100. Типа перегруз, значит, нас не выпустят. Получается, тонн 16-17 загрузили. Счастливо. Да, счастливо. Сколько до Таллина кэмов нам ехать? Ну, 300 там с хером. Ну, типа, без паузы не доходишь. 45 минут. По Таллину мы проскочили сквознячком, нам повезло, потому что рано утром еще все спят, машин нету. И мы так просто и вот, и приехали. Ой, проехали Таллин сам по себе быстро, легко, чисто, аккуратно, внятно, знатно. Если еще у вас есть рифмы, то напишите их в комментарии. Сейчас пойдем делать чекин на паром. Куда идем? Мы с пятачком. Большой-большой секрет. Вот наша линия It's Caroline. No CMR, no ticket, понял, да, CMR-ки? Номер брони, да? У тебя крепкая броня? Бункер, номер, дата, регистрационные номера автомобиля, тягача, длина. Описание груза. Чикен. Длину автомобиля поставь тоже 27 метров. Ширина 3,5. Карго вес еще. 15 тонн курицы. Паспортные данные. Зачем они, интересно, берут? Они хотят кредит на нас оформить? Нет, это подстава. Еще и подпись. Ну все. Ипотеку на нас возьмут в Таллине. А мы их знать не будем. Пугали. Ты наши билеты выплюнул? 15 евро на покушать. 5-й ворота. Окей. И, типа, ну, есть каюта, да? Yeah. Окей. Линия 5. Есть каюта, ё-моё. Это же счастье. Это Caroline, 5-я линия. Будем заезжать внутрь. Объехать надо всю территорию с той стороны. Или проложить. Бля, язык не заплетается, Или проложить. Или проложить. Или проложить. Перепроложить, перепроложить, перепроложить. Давай, биток. Перепроложить, перепроложить. Или проложить. Или проложить. Или проложить. Так навигация дракует первый раз. Перепроложить, перепроложить, Выполните разворот там, где это разрешено. Вот сюда, направо. Вон она, 5-я. Или проложить. Между крестиками. Да, здесь тикет надо впердолить в автоматик. Лайн 8. 8 так 8. Поедем в лайн 8. Не задави тетю. Это же тетя стоит. Просто большая. Шуба у нее. И шапка у нее маленькая, поэтому кажется, что она большая. А специально шуба такая, чтобы ее видели лучше. Или это все-таки дядя? Это был дядя большой. Вот такой паром Финляндия. На нем мы и пойдем. И нас этот паром съест. Какой у него пасть большой. И мы туда заныриваем. Фриго? Я. Чего он хотел? Ну, типа розетка для фрига нужна. Когда зеркала, короче, непривычные, немножко едешь вслепую. Вот как он вылазит. Хорошо худой. Я бы там не вылез. Надо самому подключать розетки, да? Но Чтобы установка наша не давала много дыма, подключается электрокабелем. это вот это, да? Только на Honda включил. Заработал? Не понимаю, это наш или нет? Как понять? Все, наш. Все, значит порядок. Все, пойдем. Талончики, билеты у тебя все? Да. Метнемся тогда в каюту, оставим рюкзак, вещи лишние. Пойдем узнавать в столовой, если она работает, пойдем хавать. Запомнить надо F3. F3 наш выход. Выход F3. А, вот кабина 63. Значит, шестой дек. Вот, наверное, буфет, он будет на 8-м деке. Буфет. The Garden. Почему написано, что 6-й дек, вот когда вот открывается? 63-25? 63-27. Я уже не знаю, пару лет точно не ходил на пароме. Наверное, мы с тобой последний раз ходили еще. 63-20. А вот у нас 30... Какой? Все не открывается, да? Окно нет.
Откиривается. А он уже открыто, да? Кирита уже, смотри, уже утро, уже вода видна там. Ну все, пойдем кушать. А, Мила, это Мила? Че плоский такой, Мила, смотри, Мила. 8-й дек, вот здесь лифт направо. Вот, 8-й дек, буфет, вон, видишь, там 8-й дек, там буфет находится. Что, пойдем пешочком пройдемся 2 этажа? Сейчас у нас будет ранний завтрак. Ранний, я так рано завтракаю, редко, еще и плотно. Duty shop. За Киритой пока что. Так, а что? Вот это здесь прокупать надо. Вот. Это очень дорого. Смотри, бутерброды 9 евро. Врап 9 евро. Ну, бутерброды тоже 9 евро. 7 там вообще маленький. Вот порция с креветками 13 евро такая. Небольшая совсем. Салат с креветками. Девушка нам сказала, что буфет где поесть. Чуть дальше. А где? Буфет. Угу. Как раз открыли к нашему приходу. А где он? Какой из них? А, вот. Ага. Шведский стол получается, да? Ага, шведский, значит. Такое завтраки, да? Завтрачный вариант. Ну, пойдем посмотрим, что там. Что тут себе набираешь? Сосисок, бекона, картошки набрал. Омлетик есть. А вот блинчики есть. Есть сырные какие-то штучки. Есть фасолька. Есть салатик. Яйца. Вот, нормально набрал. А вот это что такое? Не знаю, попробуй сделать. А это что ты сейчас берешь? Не знаю. Чай, надо хоть попить взять. Набрал уже с запасом. Уже забыл, что такое макароны. Поэтому набрал с запасом. Ну да, вот я наличие. Потом пошли там ко второй стоечке. И еще всего чего. И рыбные всякие снасти. Ну, вот так. Двойная порция. Дабл. Ну, я тоже набрал, не кисло. Здесь и тут. Ну что, спешить некуда. 4 часа плывем, так что можно съесть за 4 часа. Приятного аппетита. Нежданчик, наш паром отходит на 20 минут раньше. Мы уже отходим от пристани. Путь на Хельсинки.